Друзья, я вас приветствую. Значит, какая проблема, как объяснили, не работает у него датчик приближения. Так, здесь карты нету. Давайте проверим на записи. Говорят, камеру меняли. Но датчик все же не работает. Но здесь у нас еще с учетом, что есть 3D стекло. Ну, вроде как бы отверстие в нем есть. И никак это не перекрывается, да? Нет, не перекрывается. Разобрал его, выключил. Сейчас здесь экранчика не было, то есть разбор вообще недолгий. Сейчас поставим другой экран просто. С оригинальной камерой, с оригинальным дисплеем, без 3D стекла, и проверим этот нюанс. Что именно? Легкие подтормаживания. Смотрите, раз. Вот вам и весь ремонт, ребятки. Вот вам и весь ремонт. Возможно, надо снять 3D стекло, и вся проблема уйдет. Давайте попробуем. Сейчас я наберу хозяина, и мы уточним, можно ли его снять. Так, давайте. Какие-то легкие подтормаживания. Смотрите, раз. Вот вам и весь ремонт, ребятки. Вот вам и весь ремонт. Возможно, надо снять 3D стекло, и вся проблема уйдет. Давайте попробуем. Сейчас я наберу хозяина, и мы уточним, можно ли его снять для теста. Также еще можно проверить, отсоединив саму камеру. Сейчас мы выключаем. Здесь еще вот так вот собирали, подсветка здесь перепаянная, и ее даже ничем не закрыли, ребятки. Это может закончиться трагедией. Коротнет хорошенько, вырубит всю цепь подсветки вам, а того и хуже, еще что-то произойдет. Так, с чего начнем дальше? Давайте сейчас снимаем этот дисплейчик наш другой. То есть плата у нас в порядке. Соединяем дисплей. Так. Не знаю, что там за мастерская. То есть носили, видать, ну, кому-то носили, у кого, скорее всего, нет других запчастей, и кто меняет только шлейфики. Ну, таких людей тоже немало, имеют право на жизнь. Каждый, в общем, зарабатывает как может. Так. Подсоединяем. Вот так вот датчик наружу ставим. Вот. Так, чтобы он у нас был снаружи телефончика, чтобы мы могли испробовать его. Так, и запустим сразу телефон. Понял, микроскопчик нам уже не понадобится сегодня, вероятнее всего. Так, и сейчас просто пальчиком будем прикрывать датчик и смотреть, как он себя ведет. На диктофоне. Не обязательно что-то записать, а потом слушать. Можно прямо на записи это прослушать. Делаешь запись и проверяешь.
Так, поехали. Включаем запись. Ну, видно, этот не работает. Неужели было с двумя проблема шлейфами? Угу. Непонятно как-то. Упс. Остановим. Так, возьмем второй шлейф. Посмотрим, насколько он лучше работает. Или работает вообще. Так. Странно, но второй тоже не работает. Так, давайте сейчас еще, чтобы убедиться, сейчас снимаем датчик с другого телефона, с другого дисплея, вернее, подсоединяем и пробуем его тоже наружным монтажом. Чтобы мы уже там знали, что тут у нас с этим 3D стеклом, чтобы его не снять и не испортить. Все-таки клиент платил за него деньги, за это 3D стекло. Так, берем дисплей с тем уже рабочим. Александр, это видео пишу для тебя по твоей просьбе. Так. Здесь все делаем поаккуратней. Так как у нас здесь ничего не разбиралось, не спешим вот в этих местах, потому что вырвите датчик. Ну, допустим, я-то его припаяю обратно, и то мне, конечно, такие приколы не нужны. Зачем его паять, когда он на заводской пайке? Все, и не срывайте все вместе с сеточкой. Вот здесь поддеваете. Здесь видно, что еще ничего не снималось. Клей держит шикарно просто. Так, и отклеиваем аккуратненько. Лучше не спешить вообще ни в каких процессах. Что касается техники, если тем более вы делаете, так как сказать, с ненабитой рукой. Так, подключаем наш третий шлейф. Пробуем наружка его, как он реагирует. Возможно, где-то, конечно, и на плате что-то, но мало мне верится. Может, где-то какой-то контактик придавили, там еще что. Так. Смотрите. Раз. Да, два. У него было два нерабочих шлейфа на самом деле. Вот так вот. Бывает. Вот кто-то бы, может, уже бы полез и плату ковырять, смотреть. Ну, там особо ковырять нечего, проверить фильтра и управляющий сигнал. И можно делать выводы. Так, ну все, супер.
Так, поехали еще разок. Так. Что скажу для тех, кто этим занимается, меняет шлейфики, сразу едете в магазин и там испытываете это, подкидывая один, второй, третий шлейф, чтобы наверняка знать. Хотя не исключение бывало, что партии всего товара в магазинах с браком. Это редкий случай, все же лучше как-то так. Так, главное испытание. Все прекрасно работает. То есть 3D стекло можно не снимать. Все отлично. Ребят, на этом всем до свидания. Всем удачных ремонтов. Будьте внимательны.